Когда мне будет 85, когда начну я тапочки терять, в бульоне размягчать кусочки хлеба, вязать излишне длинные шарфы, ходить, держась за стены и шкафы, и долго-долго вглядываться в небо, когда все женское, что мне сейчас дано, истратится, и станет все равно уснуть, проснуться или не проснуться. Из виданного на своем веку я бережно твой образ извлеку и чуть заметно губы улыбнутся. Когда мне будет 85, по дому буду твои тапочки искать, ворчать на то, что трудно мне сгибаться, носить какие-то нелепые шарфы из тех, что для меня связала ты. А утром, просыпаясь до рассвета, прислушаюсь к дыханию твоему, вдруг улыбнусь и тихо обниму. Когда мне будет 85, с тебя пылинки буду я сдувать, твои седые букли поправлять, и, взявшись за руки, по скверику гулять. Я буду каждую минуту с тобой наслаждаться, любить, как будто в 25, когда нам будет 85. I love the shape of your mouth, I love the taste of your lips, I love the way you pull me into you, and I melt when you're holding my hips. I love the scar on your chest and all your perfect tattoos. You're a kind of drug, the kind that I need, the only kind I could choose. Oh, we can't get any better.